При всей чтении, братья, в нуждах болезни да буду, сего ради рождаются, муж безумен плещет и радуется себе, яко же поручайся, и споручу друга своего, на своих же устнах огонь сокровиществует. Грехолюбец радуется сваром, а жестокосердный не узрящий благих. Муж удобоприложный языком впадет злая, сердце же безумного болезнь стяжавшему е. Не вселится отец о сыне ненаказание, сын же мудрый веселит матерь свою. Сердце веселящееся благоиметься творит, мужу же печальну. Засышат кости, приемлющим удары неправедного в недра не преуспевает путие, нечестивый же уклоняет пути с правды, лице разумному же премудро, очи же безумного на концах земли. Гнев отцу, сын безумен и болезнь росший его, тщетый творит мужу праведную недобро. Ниже преподобно наветовать его с ним праведным, и же щадит глагол произнести жесток, разумен, долготерпеливый же муж, премудрый лучше ищущего науки, несмысленному вопросившему мудрости мудрость сменится, нем же кто себе творит, возомнится разумен быть. Вины ищет мужа, хотят лучитесь от другого, но всякое же время поносим будет. Не требует премудрости муж, куда умеет, за непачи водится безумие. И когда приедет нечестивый в глубину зол, не родит, находит же ему бесчестие и поношение. Вода глубока, слов в сердце мужа. Река же изыскачущая источник жизни, чудитесь лицу нечестивого недобра, ниже преподобно уклоняйте праведное на суде.